Такая остановка роскошная. Едем на экскурсию. Пролетим на квадрокоптере на Аральское море, Азовское море. Уж поверьте мне, я здесь бываю каждый день, я вижу его разным. Но чаще всего он такой веселый, бурный. Всегда есть шторм, маленький или большой шторм. Сегодня почти нет волнения. Это необычное состояние Азовского моря. Почти нет ветра, что тоже странно. И кажется, что купания будут превосходными. Но нас иногда подстерегают здесь неприятности. Именно вот в такую тишь, такую тихую, безветренную, спокойную погоду, когда нет волнения на Азовском море, сюда приходят медузы. Огромные большие медузы, называются корнирод. Какие-то дохлые, сюда уже к берегу их прибивают дохлыми, какие-то еще бывают живыми. Поэтому будьте, пожалуйста, внимательны при купании. Постарайтесь сделать так, чтобы вы не получили ожогов. Ну, если на коже будет ожог, это не очень страшно. А вот если в глаза, это уже проблема. Поэтому не ныряем. Особо, если вы не знаете, что там в воде, не ныряем. А здесь, конечно, мелко. Достаточно, это же Азовское море. Но все равно здесь бывают косы. Вот так вот идешь по колено, по колено, по колено, по колено. Потом раз и по грудь. С детками нужно купаться осторожно. Добрались на Азовское море, пляж Посейдон. Обмениваем, пожалуйста. Здесь находится страусиная ферма. Можно отведать страусиных яичек, омлета. Тоже архитектура такая разнообразная, кому на что ума хватит. Поднимаюсь на квадрокоптере, Азовское море. Вот медуза в Азовском море достал. Какие-то у нее там легкие внутри. Китайцы их едят. Вот побывали мы на Азовском море. Какие впечатления? Ну, грязноватый, конечно. Грязноватое море. Медузы плавают. Я в руках большую держал. Фоткал. Ожоги есть. Хотя держал я ее за панцирь. А что еще могу сказать? Ну, лучше вот на Черном море отдыхать. Сюда, наверное, так уж, если вам делать нечего, можно отправиться сюда. Ну, поглядеть, конечно, стоит так. Не все же лежать на Черноморском пляже, как моржи. Съездите, попробуйте. Здесь вон еще всякие цесарки, да курицы, да кролики. Фонтан тут такой. О, рыбы. О,
Доставай ружье. Вот это рыбы. Вот где рыбачить-то надо. Сейчас я ее схвачу. Вон какие большие рыбы. Вон там где-то самая большая плавает. Во, как говорится в мультфильме. Пятачок, неси ружье. Тут бы я порыбачил хорошо. Идемте посмотрим тут. Какие-то птицы, дрохи. Во. Ну, в общем, сгоняйте сюда. Птицы только чего стоят. Вон. Там была в зоопарке одна такая, тут их побольше. Вон какие птички. А море, что там, я рассчитывал, что рыба есть, рыбы там нет. Мутная вода. Думал поохотиться. Тут курицы, вот у меня у сестры такие же, с крыльями. Сарки были. Вон. Меня только вот рыбы впечатлили тут. Огромные такие. Вот самая большая. Это на килограмм 25. 25. Вот, я вчера у него и спрашиваю, а куда вы на зиму их девать? Он говорит, «Ну, Сейчас они подплывут, мне кажется. Они хотят кушать. О, подплывает сама. Буквально с метра снимаю. О, еще одна плывет. И жирне. Сейчас самую большую приманю. Тут для детей мельница. А больше тут вроде нечего смотреть. В столовой очень дорого. Взяли суп, сам суп, кофе и вышло на 700 рублей. Это самый рекорд цены. вот, сейчас Это мы в центре Кабардинки кушали на 500, а здесь на 700. красавец. Вон большой идет. Метр 30. Сейчас большую подождем, отсюда лучше видно. Тоже маловатая какая-то. О, большая идет. Где-то 2 метра 60 сантиметров большая. Вот маленькая, где-то около 95 всего. О, большая идет.
Вот она крушается какая. Вдалеке пожар. Если дождь, не пойдем на дачу. С Азовского моря заехали на колхозный рынок такой, набрали арбузиков, дынь по 18. Ну, арбузы вкусные, дыни не очень. Есть желтые арбузы, желтые тоже такие нормальные на вкус арбузы. Сейчас здесь часто встречаются поля и колхозные рынки, можно хорошо набрать себе арбузов, покушать от души, недорого. Где сзади-то? Фотографировала. Смотри. Да, спасибо. Спасибо большое. Ой, какая здоровая. Я хочу спасибо большое. Я это видео делаю. Слушайте, не надо. Такие вот чуды, да? Да возле моря что-то. Нету, обычно нету там снимали, таких, да. Спасибо большое. Я это видео делаю. Слушайте, не надо. Такие вот чуды, да? Да возле моря что-то. Нету, обычно нету там снимали. таких, да.